Парни, привет! Как и обещали, мы приехали в Крым, чтобы погонять на ралли Нахимов. Но мы уже в Севастополе, завтра начнется гонка, но прежде чем забрать машину, мы заехали на разборку, потому что нам нужно купить кучу всяких запчастей. Посмотрите на это место. Это же буквально Кунцево 90-х. Тут есть все. Все и для всего. Сейчас вот там вот Рустам пытается что-то купить. Как только он это сделает, мы вам покажем, что мы купили. Тут можно собрать целиком. Парни, итак, мы съездили на рынок и купили все, что нам надо для того, чтобы проехать 1200 километров. Как вы думаете, что это может быть? Это понятно, это надо, да? Канистра, запасной бензин. Насос тоже, да? Ожидаемо, Рустам, правда? Я начал удивляться, когда ты купил пустую сумку. В нее мы положим все детали. Ну, комплект инструментов, самый главный из которых это что? Молоток. Скотч. Скотч никогда не будет лишним. Особенность малярный. Резинка. Это что не резинка. Ремень, как вы думаете, чего это ремень? Генератора. Надеюсь, это нам не понадобится сегодня. Хомуты. Главный элемент любого гоночного автомобиля. Вот это что? Это тормозной шланг, на всякий случай. То есть ты намекаешь на то, что с тормозами будет проблема? Посмотрим. Это называется бегунок. Давай покажем. Каждый жигулист знает эту деталь. Это у меня не было Жигули, расскажи. Бегунок. Распределитель зажигания. Хомуты еще больше. Предохранители. Это реле. Оно тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик, да, примерно так. Медные шайбы. Вот со всей этой фигней мы постараемся проехать 1200 километров. Ты сколько мы за это заплатили, ты не помнишь? 1007, я думаю. Завтра мы стартуем с площади Нахимова и поедем ралли Нахимов 2018. Ура! Ура! Все-таки проехались тут немножко по дорогам Севастополя и Симферополя, между ними, и поняли, что надо попытаться машину немножко приподнять, потому что с таким клиренсом мы, кажется, не доедем и пробьем поддон картера, поэтому сейчас пацаны пытаются что-то наколдовать и посмотреть, что можно сделать. Парни, снова привет! Сегодня 1 мая, через 2 часа мы уже стартуем. Посмотрите, какие машины здесь собрались. Здесь практически весь цвет советского автопрома. Вот наша копеечка. Рустам пытается что-то колдовать с ремнями или с креслом, не знаю. В общем, мы ждем, наслаждаемся Крымом, потому что погода офигенная, все классно. 20+, небо ясное. В общем, будем на связи. Парни, последние 1,5 часа мы оклеивали нашу машину, потому что наклеек столько, что возникает ощущение, как будто мы уже миллионеры. Машина сразу стала мощнее и быстрее. Так всегда бывает, когда на гоночной машине наклейки, они каждая сбивает секунду с круга. Плохо одно. У нас в машине постоянно работает печка. Как минимум похудеем, потому что очень жарко. Я не планирую худеть. Мы едем с большим опережением времени, поэтому мы решили взять и поесть самсы. Самса.
Рустамом проехали первую часть, и мы успели сегодня даже вовремя приехать. Как ты вообще впечатление? И ощущения? Отлично. Я думаю, что мы километров 120 где-нибудь в какой-то момент. 119,6. Да? Видишь? Да. Глаз алмаз. Эффектно, да? Вот нам бы на такую подвеску, и мы бы мчали в 100 раз быстрее, потому что ехать с клиренсом 5 сантиметров нелегко. А единственный москвич, это есть ГАЗ-22, причем вот это еще расподобие ВФТС, только в кузове единички. Чайка. Она очень большая. И внутри все так хорошо. И сказать, что мы охуенные, это значит ничего не сказать. Да, Рустам? А? Ты слышишь меня? Нет, что ты говоришь, Никита? А у тебя еще ноги трясутся. Все еще. Короче, парни, мы снова поняли, что эта машина совсем не для езды по городу и тем более вне города, и скорее только для кольца, где все очень гладненькое, ровненькое. Потому что сегодня нам было тряска, шумно и больно. Машина была куплена для участия в кольцевых гонках на серии Moscow Classic Grand Prix. К сожалению, из этого ничего не вышло. Что? Мы станем крепче. И главное, что копейка станет крепче. У нее пока еще ничего не течет, пока еще ничего не отвалилось. Что уже, мне кажется, большое достижение для этой машины. Чудо! Я бы сказал, это чудо! It's a miracle. Парни, смотрите, что нашел. Вот это вот тюнинг по-крымски. Это вот то, что надо обязательно увидеть. Здесь все машины до сих пор тюнингуют так, как будто журнал тюнинг автомобиля еще жив. Парни, тут такая штука. Мы отважно ехали, прошли все КП, ВКВ и ВКП и приехали вот на эту дорогу, где даже на стоковой машине становится некомфортно. Нам, честно говоря, нашу копеечку жаль, потому что здесь ей будет совсем тяжело. Тема такая, вместо того, чтобы делать машине плохо, мы решили сделать ей хорошо. Решили загнать ее в сервис. 2 мая сделать это оказалось очень нелегко. Сейчас задача протянуть все то, что разболталось, поправить глушитель, который нещадно бьет по кузову, немного отрегулировать руль и вообще посмотреть, чем закончились 200 километров копейки по крымским дорогам. Мы знаем, что нам надо попасть в Коктебель, мы туда и поедем, поэтому вот на это мы положим и завтра попытаемся сделать все как надо, да? Завтра мы будем молодцы. Меняем бегунок и надеемся, что проблема именно в нем. Мы ничего не смогли починить сами. И у нас появилась помощь. Парни не помогли. Не помогли, говорю, нам парни. Мы поменяли бегунок. Мы проверили искру. Мы разобрали карбюратор, продули жиклеры, сделали еще кучу всякой, по всей видимости, бесполезной херни. Короче, электричество есть, насос работает, край есть, машина не заводится. Плюс 30, наверное, и меня спасает только подшлемник, который мне подарил Сережа Балдин. Спасибо тебе, Сережа. Когда не можешь оживить машину, надо просто лечь, расслабиться и получать удовольствие. Да? Да! Рустам нашел знакомого в Симферополе.
Но не просто знакомого, а знакомого, который разбирается в автомобилях. Что у нас там, как гонка? Отлично идет. Что ты за руль не держишься? Смотрите, просто дорога ровная, можно не держаться. А что тебя шатает? А чего ты все молчишь? Вообще у меня создается ощущение, что мы сейчас едем быстрее, чем мы ехали на Копейке Когда-либо. Да. Паразитку надо смотреть. Паразитка нужна. Чего же ее назвали? Потому что там мелкий шлиц, чуть провернуло, давления масла нет, а искра есть. Как бы. И наоборот, когда сильно трамблери проворачивает, бывает. Да, правильно. Белым круче. На белом круче, да. Может быть, конечно, это такая чисто психологическая штука, но мне кажется, машина намного лучше поедет. Ну, проверим на трассе. Военное время. Сегодня мы едем в Алушту через Ялту, посмотрим, докуда мы доедем и как мы это сделаем. Парни, после наших сегодняшних спецучастков в подвеске появился какой-то ужасный стук в задней, по нашим ощущениям. Так, пацаны, новость номер 1. Поддон мы все-таки ушатали, но он целый. Новость номер 2. Глушитель стал полированный по нижней части. И отполировали мы его крымским асфальтом. Или то, что называется асфальтом здесь. Сейчас доедим, помчим. Отлично. Парни, мы забыли вытащить из-под капота мясо, которое у нас там жарилось. И оно пригорело. Вот что ты смеешься? Все шло к этому, и это случилось, понимаете? Так. Увидим ли мы яростный кулак дружбы? Нет, ну так с виду ничего не показалось, да. Я думаю, что этот автомобиль превратился в недвижимость. Давай твои версии, что произошло? Понятно, что-то где-то квакнуло. Может, правда, он масляно голодал. А может и нет, не знаю. В общем, мы Это сломали сход. Зато мы сегодня офигенно катнули, согласись. Вот такой был день. Вот такой. Слушайте, ну, это было бы чудом, если бы машина проехала столько тысяч, ладно, сотен километров без проблем. Ну чё? 2 GZ или 4 G63? И полный привод уже сразу. Давай. А бюджет на сколько? 10 тысяч рублей? Автоспорт не только опасный, но и дорогой. Мы выбрали самый дешевый автоспорт, но он оказался, ну, в общем-то, дешевый только, да? Все, парни, наша тачка снова едет на Рукатово, но она едет уже в Севастополь, откуда автовозом ее повезут в Москву.